Где мой край? Там, где вечную песню перед ловишь. Там, где днем он на заходе помнит ворожью кров. Где на взвышах навахарских дремлет суровая вежь. Вишневая хата для взятия широкий дняков. Ты лежишь там, где синяя Припять ласково вьется, где София плыве над звеною, небы корабель. Там, где сердце мое с першим кроком, як моло, забьется, ковит на вас ляпым и глухим не пошел. Что с ляпым? На вас мертвым вспомним. Высокие зоры. Над рокой червоной и тьмяной полет кожаной. Белый ветер на синий, на гордых, як море, озера. И бары, и яны, и небо, разливы и лед. Где мой край? Там, где люди николи не будут с рабами, что за полюху носят ярмо в безнадейной турме. Где оселки хлопцы молодыми взрастают дубами, а мужчины, як скалы, ударишь и зломится меч. Где мой край? Там, где мудрые протки у хвоях поснули, где женщины, як радостный сон, в стогах на зары, а девчаты, як дождь золотый, а сивые матули, як жнюё с павутинем, и доброе солнце у горы. Там гучать неумирущие песни на полной груди, там с пробегу гучит моя мова, булатный клинок, тая гордая мова, якую и тады не забудем, коли солнце с землёй у опошни загубится с бок. Ты наш край. Ты червоная груша над дедовским домом. Листопадовский зничок густых, поспарочная рать. Ты наш стяг, что никому, никому на свете, никому не дамо обсмеять, а поганить, забыть, тебя чем воевать. Мы клянемся тебе, борозной своей першей на поле и опошней ролью, на якую упадем в жуке. Мы клянемся тебе, что николи, николи, так, николи, николи не кинем, не кинем, не кинем тебе.